Панкратион, кто следит за спортивными новостями, мы уже очень давно выступаем. И областная федерация, и наш спортивный клуб уже больше 10 лет э, работает с Федерацией Панкратиона Украины и ездит на всякие международные представительские форумы. Ну, Панкратион ⁇ это один из таких э, любительских... Э, сме, смешанное единоборство. Вот Панкратион – один из самых массовых видов спорта. На самом деле было 28 стран представлено. Ну, я не скажу, что там были прям сумасшедшие огромные команды, но тем не менее спортсмены были от 28 стран. Украина заняла первое место командное, Россия второе, Румыния третье принимающая сторона. У Ромы в тяжелом весе, кажется, э ну, как всегда, у тяжеловеса очень мало, как правило, но у него было 9 человек. Это очень большой, большая команда для тяжелого веса, для таких соревнований. На чемпионатах Украины не всегда бывает 9 человек в тяжелом весе. Как на чемпионате Европы было 9. Я ехал, настраивался только на победу. Спасибо моим тренерам, подготовили хорошо. Я был в себе уверен. И думаю, результат закономерен проанализирован. Конечно, очень сильные соперники было сложно сборная России очень сильная команда. Я же говорю, спасибо моим тренерам, помогли, научили. Четыре года ушло на то, чтобы добыть эту победу. Тренировки постоянно дают свое. Я занимался, и для меня был примером Александр Мащенко. Хотел достичь таких самых высот, как и Александр. А со спортом, да, я буду создавать свою дальнейшую жизнь с этим видом спорта. Дальше тренироваться. Я думаю, тренерам мне помогут.